Да. Да, они уже целую неделю встречаются, представляешь? Она на работе такая счастливая ходит. Вчера в кино были. Ну, она говорит, я не загадываю, но говорит, он симпатичный. Да, я сейчас домой еду. Ты представляешь, кошелек дома забыла. Ну, не дура ли? Ты могла раньше про кошелек сказать, а? Дура!